Всем привет, с вами Информ ТВ. В США снова авиакатастрофа. Самолет рухнул во дворе жилого дома. Пилот вез гуманитарную помощь для пострадавших от урагана. Он летел на Ямайку для доставки грузов. Однако борт упал в районе Коралл-Спрингс. Как пишут американские СМИ, речь идет о небольшом двухмоторном самолете. Он задел деревья и забор на заднем дворе дома, а затем упал в искусственный пруд. Водителям рекомендовано избегать этого района, пока спасатели выясняют причины аварии. По предварительной информации, все, кто был на борту, погибли. Обломки самолета разбросало по двору, а тела пилота и пассажиров сейчас ищут в искусственном пруду.